Знаешь, почему мне нравятся байкеры? Потому что они понимают разницу между деньгами и временем. Вы понимаете разницу между деньгами и временем? Деньги, ты всегда знаешь, сколько у тебя осталось. Их будет много, мало, но ты всегда знаешь, сколько у тебя осталось денег. А время ты никогда не знаешь, сколько у тебя осталось. И байкеры — это такие люди, которые понимают, что ты живешь здесь, сейчас. Поэтому и нужно проживать эту жизнь. И мотоцикл — это вот эта вот история. Ты точно знаешь, сколько у тебя денег. Но вообще не знаешь, сколько у тебя времени.